Hey Charistonic family, please consider subscribing to my channel. Ростова 873. Опа! Опа! Все, сейчас повезло, все, уебались. Охуеть. Вот и с трупами, блядь, поехали. Ахуй, туда проезжай дальше. Я аварийку включай. Пошли смотреть. Конечно. Вот ты, сука. Я аж кирпич заебал. Звони 911. 12 звони. Право. Здесь паркуйся. Подожди, дай отойти. Вертушка, вот как только на хоккей хожу, там, блядь, вот карточку снимаешь или билет. Ух ты! Просто одному и тому же месту. Да хрен его... Блядь! Твою мать! Идиот, блядь, пойдем.
еще остался. Иди, твою мать, жив. А что, он ненормальный, а? Блядь, батюшки, боже. Урод, блядь. Мамочка. Ну так что за тишина-то, блин? Че не пойдет? Пиздец. Ёп. Знаете, я выйду. Эффект присутствия. Внимание, патрули! Человек сел в машину. Вот это так вылетело. Слушай, его занесло, наверное. Ну, с опытом придет, потому что, я говорю, мало знать хорошо правила, водить хорошо, надо еще... Потом как маркер здесь. Опа, пиздец, вот это пиздец. Да, потом я буду так лететь в чем-то. Скользкая дорога, пиздец. Белый Нет, об номер лишь Ох, ебать, какой, блядь. Хуя себе ему хуёво как. Вика, ты живая? Да. Слава Богу. Ничего себе, да. Охренеть. Охренеть, слушай. Белый. Нет, об номер лишь Ох, ебать, какой, блядь. Хуя себе ему хуёво как. Ёб твою мать. Тебя сняло? Да.
и пропускаешь. Сейчас по железной дороге Ебать! Все так. Вот да! Нихуя себе! Ёб твою мать, менты как раз. Ёб твою мать, мужик-то живой. Чё он, зачем он повернул вообще? Ебать. Я ж заснял, нет? Заснял.